Друзья, Коста-Рика – зеленая страна, но мы сделаем ее еще немного зеленее. Ну, понимаете, о чем я. Бутылка в Коста-Рике спрятана в городе Сан-Хосе, в столичном парке Ла Сабана. Чтобы ее найти, двигайтесь по улице Де Ла Сабана до озера Лагито. Затем поверните налево и идите прямо 75 метров. Там, на берегу озера, под большим бамбуком, и спрятан наш клад.